Вазик, может, без тебя играем. Ты чё, Милан был? Нет, Сикс? какой мил. Не, Альпина. Макс, Азик, нахуя нам два снайпера? Не знаю. Не Это, знаю. блядь, это пиздец. Все равно слив игры. Ну, Да, блядь, Дай ладно хоть тебе повеселиться. перестань слив, блядь. Может, мы их затащим. На второй этаж кто идет? Я уж хотел в погрузчик сесть и ехать. Давить. Ребят, второй этаж будут прокидывать. Они обычно раз. О! Этот... Сейчас будут прокидывать. Блять, кто активировал? вот вы, блин, офигеть. Я одного убил. Я тоже. Опа, я тоже одного убил. Да вы Не, красавцы, взорвал. их трое осталось. Ну, Рисуется. Ну, кое-как убил, это не считается. Все же отрезали. Азик, зачем ты Альпину взял? Азик еще там же. Азик Вот сейчас будет падла. там же. Да блин, ну, Вот они плохо, прикрывают, а как когда это резают. я лежал. Снайпер там один. А, да, меня же Да, сука, мать твою. нашу команду. Че, куда еще? Установите бомбу. Давайте так же, просто не надо было. Кто-то минимум активировал, мы с Пашей взорвались. Я Взяли вообще молча с так. воды зайти не успел, в воде одного убил. Подожди. Раш, вроде одня. Сука. О, опять убил. Куба, кубышки. Еще медик зашел. Так, давайте, один килл, Там одно урон убийство. есть. Ой, один раунд, Блин, одно кто убийство. дым кинул? У каждого очень. Вода. Зашли на воде же. Ой, страшно. Ух ты, сука. Че, Куба, инженер? Ходи, инженер, спасибо. Мост. Сверху. Циферки. Азик. Блять. Да вон на втором этаже. А, о, и слева. Азик, вешайся. Бомба потеряна. Циферки. Справа. Паша, раз. Слева. У нас Иди. на респе. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Опять их мало осталось. Взорвите один из объектов Пойдем двойку. противника. Раунд начался. Да не, они убивают. Зачем подсадку, если мы на двойку? Какие уже Погрузчик страшно. есть, ребят. Второй этаж. Двое, погрузчик один. В колоннах сейчас На будет втором резать. этаже есть. Трое в колоннах, ребят, с погрузчика Колонны, заходят. смотрите. Рисуют колонны. Слева тоже. Паша. Где слева? Слева от тебя. За контейнерами Азик. У нас на респе. Хорош. На респе у Еще нас Мази. рисуют колонны, ребят. Колонна. Оп, хорош. Олень еще сейчас будет резать. Идет медик за контейнера. Под тобой, Паша, прям. Не там, с Блять, этой там стороны, упал. под тобой. Азик, он мой. Ресай. Где рез? Еще давай. Медик на контейнер залез. На контейнерах. И инженер Макс. на контейнер. Макс, Макс. помоги колонны, Макс. Контейнер. Макс, сзади, смотри. Надо медик убить же. Да что ты нахуй? Убежал вроде бы. Сзади, Азик, вон залез, где? Дефибриллятором. Ну пиздец, ребят, ну это, блядь, вообще нахуй не серьезно. Как с дефа-то Давай. Один остался. Да не знаю, даже не хуй, блин, поздно говорят. А я не слышал. Уничтожен. Мы проиграли раунд. Это сейчас с Я джунглями хуею, играю. блядь, Азик, нахуй, ты чё? Один из объектов противника. Да как он мог бы повернуться, смотри. Просто инфу не давали. Пойдем двойку. Ну, Двойку пошлите еще раз.
Да они нубы, вот. Мы их без проблем убиваем, просто сами нубим чуть-чуть. Погрузчик есть. Под деф и падаем, да? Ну, Ребят, прикройтесь погрузчик. Денчик, сделай мне броник, пожалуйста. Олень, стой! Спасибо, добрые люди. Азик спас. Я Медик балкон опять не смотрю. дается. Блядь, чё не резает ты, ёбаный в рот? Они тут на втором этаже. Кинь сюда гранату. Мой упал, блядь. Я Ну, уже... еще будет на втором этаже. Кинь по под столом. Бегай, ни хера никого не вижу. Можно и поставить. Ставьте плент, ребят. Откуда? Второй этаж. Снял снайпер. Медик остался. Плент ставьте, Инженер. ребят. Инженер на нас респект. блин. Мост, ребят, мост. И двое на подсадке остались. Поставьте бомбу и ждите. Поставили. Все хорошо. Один остался. Где ты убил снайпера? Наверху, на балконе. Снизу он, у первого этажа. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Че, у нас почти вся команда в плюсе. Бомбу Ну. возле одного из объектов. Че, куда один? Раунд начался. Просто Пойдем, идите. Денчик, офни микрофон. А, не торопиться? Пускай Они будет. сами идут. Как будто мы нубы. Бля, все толкаются, нихуя неудобно ходить. Ребят, такой гранатер будет. Да. Не, я с первого не взорвусь. Чё за хуйня? Я гранату кинул, она через секунд 5 взорвалась. Ребят, мост есть. На мосту. Ребят, снимите нахуй мост. Иду, попробую. Хорош, Денчик. Подсадите, ребят. Подсадку Паша, дайте. пошли. О, Рейсы. ребят, с двойки воду, с двойки смотрите, воду. Паша спас. Еще с воды зашел. Инженер там коцаный. Паша, подходи. Паша, иди там. Да не ссы ты. Все, резай. Резай. На втором этаже медик и где-то еще кто-то. Один с воды был, грены кидал просто. Пошли, Поехали. мину поставим. На Пойдем на двойку вставим. Вставим? двойку. Ставим. Давайте все на двойку. А то сейчас бьют и обезвредят. Да, давайте все быстренько так на двойку перетягиваемся. Похер, Я ставлю. придут сами. Где убил? Один остался. Он на однерке, ребят. Установлено. Ставим на двойке, ждем на Да, двойке. его. обход Уже ушел. поставили. Нас Ребят, 8, да, все, бля, обход хуя, ушел. все живы. На второй этаж залез. Я его зарежу нахуй сейчас. На втором этаже. Мы выиграли. Ну Блин, нахера он Денчик. Денчик, я хотел его Денчик. зарезать. F5, ребят. Все, второй этаж я пойду, и медик нужен. Начался. Все, Макс, мази, вот. пошли. Один полис. Не, я не пойду туда. Меня команду Паш, подсадите. давай, садись. Ребята, Все, Паша, все остальные на двойку. ребят, на Охоту двойку руку. вернитесь, Кидай. они двойку пойдут, ребят. Уже. На двойке снял одного. Ну они на двойку ходят, я Двойка. знаю. Контейнеры. Бля, нихуя моё. Мусор, ребят. Моментом. Можно резать быстрее в планту, пока нет. Мусор всё, уже очень есть, хороший. на, урон резать. дома. Есть план двое. Куба справа, Куба за машиной двое. Один. Куба, Да Куба, я на щас- планту, прямо на планту. Куба на планту, сзади. Резай его. Хорош, Прикрывайте, Мази, прикрыл. ёб твою ж мать! Резай кого-нибудь, Куба. Резай меня на планту. Колонна Резай. ушел. Резайте Колонна еще. ушел. Хорош. Обходи Бежим за невозможно. пацан. Мази, да смотри сзади. ХП нету, нахуй, ну. Меня Давай, резайте. Он лечись. походу ушел. смотри. Лечимся все. Зил. Не торопимся, лечимся. Ой, Медик. сзади обошел. Наши респы. Медик план, рейсы.
Хорош. О, спасибо. Команда врага уничтожена. Давайте сделаем этих нубов, блин. Защитите стратегические Аккуратно, объекты. аккуратно. Еще раз. Давайте на второй этаж один. Раунд начался. Один палец. Ну что, готовы? Один палец. А кто еще на один? Инженер нужен. Сейчас съебывайся. Контейнеры. Прошел на мусор. Хорош. Центр. Я На убивал. мусоре есть. Макс, осторожно. Второй этаж есть, Да проход мне есть. страшно. Смотрите мусор. Ой, блин, почти. На нашей сбоку. респе уже есть обходит. Проход. Проход, ребят. Ребята, спину смотрите, мази. Проход. Меня подстрелили, Паша. нужен врач. Еще Всех проход. нарезали. Еще проход. Убили Бля, на всех, мусоре. кого убил, всех резал. Ну, что ты будешь? Все, делать? хорош. Этих не резали. Снайпера главное слить. Азик. Он Я на вот респе у нас. Один раз убил. Ребят, На надо респе, на резнуть. респе. Надо резнуть минус. Подсадку дайте. Подсад. 6 секунд. Не Быстрее. Уже не Дайте. успеем. Один есть обход. Где? Один Плент поставили. Однёрка. поставили. Плент поставили. Аккуратно. Дымим плент. Задымите одного плент, урона. да, Звук на Мази, микрофон. Мази. Куба, идет к тебе медик. Ну блять, ну надо прикрывать, Да на ребят. инженеру Снимайте минирует. плент. Олень, снимай плент. Снимай. Блять. Мази, иди. Дыму Иди, медик последний. Один остался, ребят. Обход, Заходите. Бля. Здесь он, здесь. Резает, быстрее, Мази, резает. бля, ну Медик что ты там резнул. стоишь? Ты же Минируй инженер, давай. ладно. Азик, Азик. Ты Всё, дай, блядь, Мази. резай. Хорош, Снимай, хорош, Мази, Мази, снимай. Минируй, быстрее. Мази, сними плент. Еще, Всё, хорош, быстрее. все, минируй сразу, Мази. Хорош. Дали. Бомба успешно. Азик вообще Сколько нубас. Победа за нами. Нубас, Азик. Защитите стратегические объекты. Они с однерки тоже обходят. Да не, надо, чтобы инженер это обезврежил, зашел, потому что уж 73 секунды, это не 70. Инфу сразу говорит. Двойка колонны, зашли. Одного уронил, бля, убить не успел. Блять, слепый. Мусор, самый большой урон. О, Перетягиваемся на двойку. здесь. У трупа. Вот падал, как это? За обход. Всё, двое осталось. Сжимайте, что, один. Сори, Макс. Это я, алло. А, Азик. Медик резко. Какая разница? А, у Азика можно сравнить. Колонна Интересно. ушел. Ребята, в колоннах Колонны. медик последний. Заберите его нахуй. Пока не погрузчик, поздно, блядь. погрузчик. Кто кидал оглушалку, кто не кидал, нет? Нет? У меня нет ее вообще. У меня Блядь, есть, но я не кидал. Может это просто снайпер был? 4 сразу, возможно, кстати. Блять, проходим медик, сука. Ушел на один. Паша, ты На кидал, один что ли? идет Макс. Макс, смотри, к тебе пошел. Я знаю, Он где в он, смотрите. проходе. Он еще в проходе. Да что там, бля, я ж ножом его уебал уже. Команда врага. Давайте еще раунд. Бля, ну не кидайте, договоренность было Защитите же. стратегические объекты. Первый Кто кинул-то? Да никто не кидал. Раунд начался. Там, Да, походу, походу, вот я в этот, блядь, в дырку там стреляю, они все рашут, и я там, походу, уронил 4. Одной пули. Они все друг за другом идут, я тут в маленькую дырочку, такую еще еле вижу. Это походу Колонн нету. однёрка. А, один. На втором этаже есть. Еще раз. О. есть. Ребят, на второй этаж дайте Ставим. подсадку. А, идет, Паша, идет. Блядь, Идет. я не вижу. Снайпер, инженер там палит, лежит прям. Не выходи. Ребят, подсадку дайте на один. Медик кидайте что-то. Меня задело! Идет медик. Я ранена! Дайте аптечку! Ты сказал же идет. Ты ёб твою ж медь! Ребят, где инфа? Трубы снайпер. Второй этаж наш ресаются, трое, четверо на Все, втором все, этаже. все, слили. Слева, Респа, сзади, Мазик. респа. Да. Однерку отдали. Азик, один на один. На подсадку. Денчик, лучше микрофон уже. Вся А. наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Скрипит, знаешь, как бы.
Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Давай на палец. На двойку-то Все, отдали, вы все, чё? да, дай. Ну, блин. Один. Да, да. Один опять будет. Азик, снова Азик, на нет. второй этаж залезь. Быстрей. С воды сейчас пойдут. Один, что ли? Нет, пока. Блин, я знаю. Колонн не было. Да, Сука, один, я один есть. Дайте Подсадку. хп, ребят. Блин. Сейчас по трубам, Ребята, наверное, что на заходить двойке будет. нахуй никого нету? С двойки инженер зашел. Может перетянуться? Ребят, Паша, можно резнуть меня на двойке. Прибеги, Снайпер пожалуйста. снял Походу свой. перетяг вроде. А где сняли Есть снайпера? двойка. Двойка Я плент наверху его есть. снял. Двойку давайте. Оружие заряжено. Сейчас прокидывай. Резнули снайпера наверху. Нет, двойка. Убежал. Не, походу один. Двойка. А, нет, два. Спасибо, док. Блин. Паша, один палец, Однерка Паш. тоже есть. Паша, один На палец. втором этаже резнулись. Погрузчик есть. Погрузчик Да идет на что нашу ты? респу. Можно резнуть. У Быстрее, нас на резь. респе, ребят, Рез, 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 однерки. рез. Паша, вернись чуть назад на двойке резь. Давай, Ром. План ставит. Ёбни их, Азик. За подсадом идет, за подсадом. Еще двое за подсадом. Азик, смотри двойку, медик, Азик. За подсадом лесает. Ну, не за подсадом, а на пленту. Да, он заебал вот этот, он мне поставил в голову. Давай, Мази. Вот двоих. Заходи, двоих. Они около подсада. Блин. Мина там стоит, Паша. Еще справа. Все, резайся, Куба. Раунд Все, Хорош. Ну ты нахуй успокойся, я тебе говорю! Скрин. Ебать, так радость какая, ёпти. Азик, хватит Они где Еще Еще бы вот такую мокроту, блядь, переиграть нахуй. Да нет, они не макросики. Да нет, они макросники. Куба не макросники они. У меня просто друг с ихнего клана есть. Ну и чё? Ну и то. Азик, у тебя на Там, один блядь, меткости больше. Из 50 человек нахуй не макросит двое, блядь. Я сколько убил.